Якуб Колос. Ночь перед грозой. Стал месяц круглый, меднолицый, созвездие робкое зажглось. Как косы вспыхнули зорницы, как будто в небе синокос. Бурлит креница огневая, и мнится, грозный вихрь рукой швырнул, гремя и завывая, огнистый гравий за рекой. Дневных забот умолкнул голос. Затих печуг болотных свист. На ниве чутко дремлет колос, на ветке не шелохнет лист. Люблю я ночи час той дивный, когда простор, объятый сном, разбудит голос переливный, далеких туч могучий гром. Когда протяжно загрохочет и ухнет в небе тяжело, и лес, взметнувшись, забормочет, и в доме задрожит стекло, а туча грозно наседает, вся в лентах молний золотых, а ночь еще не знает, что грянет буря через миг. Янка Купала. Снова будет весна. Не страшись, что тяжелые тучи надвигаются вновь без конца, что становится мрак неминучий, воронье закружилось над кручей, снова будет весна. Не страшись, что листва пожелтела, из деревьев летит без конца, что чириканье птиц ослабело, прошмыгнет только заяц несмело, снова будет весна. Не страшись, что убогой и голой сиротеет земля без конца, что мужицкая горькая доля недожатым оставила поле, снова будет весна. Не страшись, что свободные силы изнывают в плену без конца, что насилие всю правду убило, что смерть роет и роет могилы. Снова будет весна. Снова будет весна.